Всем привет! Есть такой э, плагинчик несложный, называется Иви Генератор. Выглядит он вот так вот в интерфейсе. Нажимаем на него. Есть такие вот настройки у него. Тут как бы разобраться не очень сложно. Даже методом научного тыка. Работает он еще проще. То есть вот мы его выбрали. Появляется такой сиреневый, сиреневая точка возле курсора. Просто тыкаем в какое-то место. Появляется отросточек. И теперь салитом зажатым. Начинаем левой кнопкой мыши управлять. Куда-то его растягивать. Он начинает расти активненько так. Дошли до какой-то точки. Нам показалось, что этого достаточно. Зажимаем Ctrl и кликаем опять левой кнопочкой. Появляются места, где появятся листья. И теперь с шестом зажатым выращиваем листья. Можно посадить следующий кустик. Опять зажатым альтом выращиваем этот куст. Он может даже куда-то пойти туда у нас за. Теперь опять Ctrl, Shift. Логинчик старенький, но потихонечку развивается и вполне себе прилично работает. Все, всем спасибо, пока.